ребята, и вы снова на канале Настина Вкусняшка. Хотела бы я вам рассказать, что сегодня у нас появилось прекрасное кухонное изделие под названием тандыр. И сегодня я со своим папой будем готовить в нем шашлыки. Мы готовим только первый раз, поэтому все удачи и неудачи вы увидите. Ну что, погнали готовить! Привет, пап! А что такое тандыр? Привет, Настенька! Тандыр – это очень древняя печь, в которой можно готовить самые разные блюда. У нас новый тандыр, и поэтому мы его будем сейчас в первый раз разжигать. А как его разжигать? Туда надо положить совсем немного щепок, немножко огня дать, чтобы он разжигался очень медленно и плавно. Давай поджигать? Давай. Внутренняя стенка тандыра может нагреться до 500 градусов, а наружная до 200. Поэтому нужно быть очень осторожным. Сейчас я вам немножечко расскажу про наш тандыр. У нашего тандыра толщина стенки 6,5 сантиметров. И это очень удобно и хорошо, потому что тандыр больше и дольше сохраняет тепло. Также наш тандыр оснащен вот такой вот крышкой, которая может подниматься и опускаться. Потому что здесь есть вот такое вот приспособление. И это очень удобно, потому что нам не нужно думать, куда положить крышку. Потому что она очень тяжелая и горячая. Также в нашем тандыре есть очень удобный градусник, скажем так, термометр. Это очень удобно, потому что в любой момент можно посмотреть, сколько же градусов внутри нашего тандыра. В самом низу у нас находится такое маленькое поддувало, через которое мы можем подкладывать бумагу или же дрова. И также наш тандыр оснащен удобными ножками, что помогает его очень удобно передвигать. В тандыре помимо шашлыка можно приготовить маленького поросенка, баранью ногу, жаркое, овощи, картошку, самсу, пиццу и даже лепешки. Это камень называется жароотсекач. Его мы используем, когда огонь поднялся слишком сильно, и мы вот таким вот образом просто прикрываем его. С помощью этого приспособления мы готовим любую птицу. А это шампур, но он необычный. Как мы видим, здесь два таких вот крючка. При помощи этих крючков мы вешаем шампур вместе с мясом в тандыр, и мясо очень запекается, и все очень вкусно пахнет. Это приспособление называется елочка. На нем можно готовить овощи, мясо и остальные продукты. Но мы на нем будем готовить перепелку. На каждую веточку мы нанизываем по одной перепелке. И при помощи этого приспособления мы можем готовить мясо и овощи одновременно. Овощи жарятся внизу, а мясо сверху. И поскольку с мяса капает сок, то овощи готовятся в очень вкусном и аппетитном соку. И все очень вкусно пахнет. Вот сейчас мы нанизываем правильно порезанные кусочки мяса. Они все должны быть одинакового размера, чтобы хорошо они у нас превратились в шашлык, на шампура. И тандыр уже 200 с лишним градусов, 220 сейчас. Сейчас мы их опустим в тандыр и через 10 минут получим прекрасный шашлык. Папа! А мой зайчик. Я готовил первый раз. У меня на приготовление этого мяса ушло 15 минут. Специалисты пишут, что должно уходить 10 минут. Но у меня температура немножко снизилась. У меня сейчас 190-185 градусов. А должно быть больше 200. Мясо выглядит совсем не так, как с мангала.
И по вкусу оно совсем другое. Я сейчас попробую и все вам расскажу. Мясо вкусное, очень вкусное. Готовьте на тандыре.